громче песен на земле, навеки в славе Ты превознесен. И в Твоей славе мы Тебе поем. Ты искупи наши грехи, Бог наших сердец. Ты воскресил нас из могил, вся слава лишь Тебе, вся слава лишь Тебе. Тебя мы славим, славим, воспоем хвале Иисуса имя громче песен на земле, навеки в славе Ты превознесен. И в Твоей славе мы Тебе поем. Ты путь, Ты свет, Ты наш Отец, Бог наших сердец. Благой Творец святых небес, вся слава лишь Тебе, вся слава лишь Тебе. Тебя мы славим, славим, воспоем хвале Иисуса имя громче песен на земле, навеки в славе Ты превознесен. И в Твоей славе мы Тебе поем. Ничто не отделит нас, Бог, от Твоей любви, и ничего нет выше, чем наш Бог. Все пред Тобой склонятся. Ничто не отделит нас, Бог, от Твоей любви, и ничего нет выше, чем наш Бог. Все пред Тобой склонятся, все пред Тобой склонятся. Тебя мы славим, славим, воспоем хвале Иисуса имя громче песен на земле, навеки в славе Ты превознесен. И в Твоей славе мы Тебе поем. Ничто не отделит нас, Бог, от Твоей любви, и ничего нет выше, чем наш Бог. Все пред Тобой склонятся. Ничто не отделит нас, Бог, от Твоей любви, и ничего нет выше, чем наш Бог. Все пред Тобой склонятся, все пред Тобой склонятся. Наш Господь, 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 Царь славы Господь, Царь славы Господь, Царь славы Господь. Hallelujah. Amen.
Аминь. Просто вытащите. Садитесь, пожалуйста. Понимаете, просто есть ответственность. Вдруг ты сломаешь что-то. Вот видите? Поэтому лучше не трогать. Поэтому лишних движений. Все хорошо с вами, друзья? Нормально? Да, Хорошо сидим? Хорошо сидим. Есть вопросы какие-то? Жалобы? Предложения? Кто-то в армии служил, просто знает весь порядок, как должно быть. Вот. Хорошо, друзья. Мы можем продолжать? Да. Дух Святой, мы благодарим Тебя за Твое присутствие на этом месте. Спасибо Тебе, Господь. Продолжай делать то, что Ты хочешь делать в эти дни. Мы полностью доверяем Тебе. Мы полностью доверяем Тебе, Господь. Аллилуйя. Спасибо Тебе, Господь. Будь превознесен, будь прославлен. Благослови нас. Аминь. Аминь. Друзья, я хотел бы поговорить о славе Божьей. И поговорить о том, что слава Божья является нашим неотъемлемым атрибутом. Знаете, что такое слово атрибут? Это буквально неотделимая, неотъемлемая часть чего-то. То есть это то, что нельзя отделить, это то, что вот твое. Это как рука, нога, голова, вот это то, что твое, оно неотделимо. Вы понимаете? Это то, что должно принадлежать тебе. Друзья, я хочу сказать вам, что слава Божья это то, что принадлежит вам. Слава Божья это то, что принадлежит. Я не говорю сейчас о славе как то, что мы должны воздавать. Но Писание говорит о том, что сам Бог, Он взял на себя ответственность. И Он говорит, прославляющих меня я прославлю. Вы понимаете? И слово «слава» буквально означает быть известным или делать кого-то известным. И когда мы говорим сейчас о славе Божьей, я хочу говорить о том, что Бог желает сделать себя известным через тебя. Себя известным через тебя. Аминь. Вы понимаете, что Господь спас тебя не для того, чтобы ты пошел на небо. Послушайте, друзья, некоторые так и думают. Господь спас меня, чтобы я пошел на небо. Вы мелко думаете, друзья. Господь спас тебя для того, чтобы ты прославил Его на земле, совершил дело, которое Он тебе поручил, и потом пошел на небо. Вы слышите? Господь спас тебя для того, чтобы ты прославил Его, совершил дело, которое Он поручил тебе совершить здесь, и пойти на небо. Если бы Господь спасал нас только для того, чтобы пойти на небо, я всегда иронизирую так, то во время водного крещения 2 дюжих брата подольше бы тебя подержали под водой. И ты ушел на небо. И ты пошел на небо. Так ведь или нет? Потому что некоторые так и думают, говорят, Бог спас меня, чтобы я пошел на небо. Тогда во время водного крещения 2 дюжих братья во имя Отца и Сына и Святого Духа крестят тебя, поддержали тебя, и ты на небесах. Кто из нас понимает, что это не библейское водное крещение? Что у Бога есть что-то другое еще, понимаете? Это то, что сказал Иисус. В Евангелии Иоанна 17 глава Он говорил, я дело твое совершил. Вообще удивительно, потому что когда ты говоришь, для чего приходил Иисус, все говорят, для того, чтобы пойти на крест, умереть за наши грехи и воскреснуть на 3-й день. Вот для чего пришел Иисус. Стоп, друзья. Не торопите, не гоните лошадей. Иисус говорил это еще до своего крестного страдания. Он говорит в Евангелии Иоанна, 17 глава, «Дело твое я совершил». Так ведь? Вы читали это? Интересно, так оказывается, это значит, Он сделал еще до того, как Он умер на кресте. Значит, Он призван был еще что-то сделать. Вы понимаете? И когда мы читаем ниже, там написано, «Я открыл имя Твое людям».
Прежде чем он должен был умереть и воскреснуть, он должен был еще что-то сделать. Он должен был открыть людям Отца Небесного, а не просто спасти нас. Он должен был познакомить нас с характером Бога Отца. Аминь. Вот почему он долго говорил, просто как бы все время напоминал: видевший меня, видел Отца. Я ничего не делаю сам от себя. То, что я видел, то, что я слышал от Отца, я вам говорю. У меня есть свое мнение, свое суждение о вас, но я не имею права говорить и думать то, как я это вижу. Все, что я слышу от Отца, все, что я вижу, я вам говорю и делаю. Вы понимаете? Он буквально пришел для того, чтобы открыть нам имя Отец. Имя Отец. И потом, конечно же, как финал, как апогей, пойти на крест, для того, чтобы мы узнали, кто такой Отец, пришли к Нему. Аллилуйя. Ну, это просто, чтобы мы понимали, друзья, миссию Иисуса Христа. И я говорю о славе Божьей, потому что это наша неотъемлемая часть, друзья. И то, что я заметил за многие лет христианской жизни, что самая большая проблема для верующих в Бога, это принять то, что было сделано и дано нам через крест Иисуса Христа. Это самая большая проблема. Многие люди, большинство людей знают, что было сделано на кресте и что было дано нам через крест. Но немногие люди, верующие в Бога, живут этим наследием. Понимаете? Когда мы читаем 1 Иоанна 3 глава, 1 стих, помните, там написано: «Смотрите, какую любовь дал нам Отец, чтобы нам называться и быть детьми Божьими». То есть вы понимаете, что есть большая разница между называться Сыном Божьим и жить как Сын Божий. И Писание четко говорит: смотрите, какую любовь дал нам Отец. Во-первых, к нам приходит понимание, что мы можем называться детьми Божьими. Галатам 3:26. Да? Там написано, что все вы, все вы сыны Божьи, по вере в Иисуса Христа. Окей, мы все называемся сыновьями Божьими. А кто из нас живет как Сын Божий? Как много людей живут как Сын Божий. Не как сирота, не как отщепенец, а как Сын Божий. Ведь сыновьям дано наследство. Иисус умер для того, чтобы дать нам наследство Отца. Потому что некоторые, как пастор Николай говорил, мы думаем, что наше наследство, оно там на небесах. 100%. Но Бог уже желает, чтобы мы пользовались этим наследством здесь, на земле. Потому что то, что даровал нам крест Иисуса, это наше наследство. Исцеление – это наше наследство. Благословение, процветание, преуспевание – это наше наследство, друзья. Жить в избытке – это наше наследство. Или Иисус просто так словами бросался о том, что я пришел дать вам жизнь, и жизнь, чтобы вы еле-еле дожили. Жизнь с избытком, так ведь? Как вы понимаете слово избыток, друзья? Больше, чем достаточно. Больше, чем достаточно. Вы понимаете? Избыток больше, чем достаточно. Аминь. В Луки 6:38 он говорит: кто сеет скупо, нет. 6:38, Луки. И отсыплют вам в лоно ваше мерою полную, натрясенную, нагнетенную, пересыплется там в лоно ваше. Вы понимаете? Вы понимаете, что это такое? Это когда оно твое. Я говорю: вот сколько унесешь, оно твое. И как вы говорите: да, мне вот так вот, хоть немножечко, чайную ложечку такую. Нет, когда оно твое, и ты понимаешь, что это большое твое, и у тебя есть какой-то сосуд, то ты хочешь, чтобы это все твое поместилось. Ты не хочешь оставить. Поэтому, когда ты насыпал, ты еще начинаешь утрясать. Еще. Да хватит. Не, оно мое. И ты начинаешь снова утрясать.
Нет, до того. Вот это нормальное отношение, друзья. Ложная скромность – это дух сиротства. Вы понимаете? Сыновья и дочери Божьи призваны жить в наследстве. Вы понимаете? Нам дано большое наследство, друзья, и мы уже вступили в права этого наследства. Мы уже вступили в права этого наследства. И Бог желает научить нас здесь на земле, как управляться наследством. Понимаете, друзья? Все эти притчи, которые Иисус говорил о талантах, Он говорит, ребята, если вы будете верны в этом малом, вам дано будет больше. Но вы упражняетесь где? Здесь на земле в этом малом, правильно? Чтобы там было дано больше. Вот это упражнение в нашем наследстве, которое Бог дал нам. Вы понимаете? Он просто тренирует нас. Точно так же Он тренирует нас ходить в славе. И я хочу, чтобы вы понимали, каждый из вас, вы облечены в славу Бога. Знаете, какой парадокс? Вы в это не верите. Я вызов даю. Вы не видите этого. Но что удивительно, весь духовный мир видит, во что вы облечены. Вы понимаете? Я не знаю, знаете вы, что такое тепловизор? Сегодня у нас, должно это слово иметь что-то такое, тепловизор. Это значит, что ты видишь сквозь стены тепловые излучения, то есть то, что невидимо, то есть глазами физическими, понимаете, да? Вот я такой как прообраз. Вот глазами физическими ты не видишь. Просто темнота, все, ты ничего не видишь. Но когда ты одеваешь тепловизор, ты видишь. И это, как правило, светящиеся контуры. Вы понимаете? Светящие. Так вот, в духовном мире все сыновья и дочери Божьи облечены в славу. И весь духовный мир видит вас, как вы облечены в огонь. Вы облечены в огонь. Вы понимаете, когда-то мы не ходили в этой славе. Я уже упоминал Адама, друзья. Адам был сотворен в славе. Потому что когда дело касается славы, везде, где есть описание славы, там золото и огонь. Там яркий свет. Вы понимаете? Так у тебя внутри и снаружи ты покрыт славой Божией. Потому что Адам потерял эту славу. Вот почему люди переживают, грешники переживают 3 вещи. Основные 3 вещи. Это стыд, вина и страх. Стыд, вина и страх. Всякий человек, который лишен славы Божией, он переживает эти вещи. Люди, которые облечены славой Божьей, для них это неестественно. Вот почему дьявол просто вешает лапшу и хочет, чтобы мы ощущали, какие-то вещи. Но мы должны принять на веру, что если мы родились свыше от Духа Божьего, если мы спасены и на основании Слова Божьего по вере мы стали сыновьями и дочерями Божьими, эта слава снова облекла нас. Вы слышите? Мы облечены. Что сделал Иисус на кресте? Смотрите, Евреям, послание Евреям. Я хочу, чтобы вы увидели это, друзья. И нам нужно это принять. И нам нужно отождествиться с этим. Я человек, одетый, облеченный в Божью славу. Это не доброе исповедание, это то, что Библия говорит обо мне. Ты человек, облеченный в Божью славу. Когда мы знаем это и соглашаемся с истиной Божьего Слова, мы начинаем жить, как люди, облеченные в Божью славу. Согласие высвобождает силу. То, с чем ты соглашаешься, то и будет действовать в твоей жизни. Если мы соглашаемся с дьяволом, тогда мы включаем силу, которая приходит и разрушает нашу жизнь. Когда мы соглашаемся со Словом Божьим, с истиной, тогда мы включаем другую силу, и Дух Святой приходит на нас и производит то, что Бог, с чем мы соглашаемся на основании Божьего Слова. Вы понимаете? Сила согласия имеет великую силу. Понимаете?
Поэтому очень важно, с чем я и с кем я отождествляюсь. Смотрите, Евреям 2 глава, здесь говорится об Иисусе Христе. «Ибо надлежало, чтобы тот, для которого все, и от которого все, приводящих многих сынов в славу, вождя спасения их совершил через страдания». Вы понимаете, Иисус пошел, страдал для того, чтобы мы снова, как через веру в Него, снова были облечены в славу Божью, которую потерял Адам. Вы понимаете, друзья? Слава Божья на вас. Писание говорит, 1 Коринфянам 2 глава, написано 12 стих, что мы приняли не дух этого мира, но дух от Бога. Так ведь? Дух Святой это Божий Дух. Аминь. Дальше послание Петра написано, что Петра написано? Смотрите, 1 Петра, 4 глава, 14 стих. «Если злословят вас за имя Христово, то вы блаженны». Почему? Потому что Дух славы, Дух Божий почивает на вас. Вау! Вы понимаете? Дух славы, Дух Божий почивает на вас. Вы облечены в славу. Духовный мир, ангелы и бесы знают, кто вы. Они видят. Вы этого не видите. Вы говорите, я этого не чувствую. Друзья, вам не нужно чувствовать. Спасение вы не чувствовали. Вы просто поверили в Евангелие. Так ведь? Ничего особо не произошло. Ну, конечно, некоторые почувствовали эмоциональное, но спасение мы принимаем по вере. И когда мы продолжаем верить в то, что мы спасены, эта вера, она изменяет нашу жизнь. Наше спасение преображает нас. Вы понимаете? Мы приняли по вере. И когда мы продолжаем верить, это меняет нашу жизнь. Точно так же со славой Божьей. Библия говорит, что мы облечены. Иисус привел нас в славу. Он одел нас в славу. Вы одеты в славу. Если вы верите это, принимаете по вере, это слава, и будете ходить так, и отождествляться с этим, эта слава будет проявляться. Вы понимаете? Вы не понимаете меня. Я сильно умничаю, нет? Немножко умничаю, да? Смотрите, друзья, я еще вам прочитаю Исайя 43 глава. Исайя 43 глава, это уже Бог говорит, тоже. И здесь написано, 7 стих. Каждого, кто называется моим именем. Здесь есть люди, которые называются Божьим именем? Есть. И здесь, значит, о нас с вами это говорится, Бог говорит. Каждого, кто называется моим именем, кого я сотворил для славы моей, образовал и устроил. Вау. Бог, кто называется именем Божьим, он для славы Божьей. Ты не для бесславия. Вы понимаете? Вы для славы Божьей. Аллилуйя. Еще раз место. Место? Исайя 43. Исайя 43, 7. Я могу даже больше дать. В Иоанна 17, славу, которую ты дал мне, это Так, вам. брат, я сейчас проповедую. Я дойду до твоего места. Ну что это такое? Ну, кто проповедует? Я шуткую. Классно, супер. Я хотел это, у меня есть это в конце. Я же иду, выстраиваю, закладываю основания. Все правильно, вы со мной, брат. Аллилуйя, класс. Вы понимаете, о чем мы говорим. Здесь же, в 43 главе, здесь другое место, 21 стих, это уже о церкви. Этот народ я образовал для себя. Он будет возвещать славу мою. Вау. Вы понимаете, что церковь, точно так же, как народ израильский, Бог родил для себя. И он говорит, я сотворил, чтобы они возвещали мою славу. Возвещали мою славу. Понимаете, друзья?
Это очень важно, чтобы мы понимали. Знаете, почему это, друзья? Вы спасены не для того, чтобы пойти на небо. Вы спасены для того, чтобы продемонстрировать славу Бога. Вы понимаете? Вы спасены для того, чтобы продемонстрировать славу Бога. Римлянам, 8 глава. Я хочу прочитать это место Писания. Я уже, наверное, 2 месяца сижу в этом месте Писания и проповедую на эту тему у себя в церкви, потому что не отпускает меня Дух Божий. Не отпускает. 19 стих, я прочитаю с 18. «Ибо думаю, что нынешнее временное страдание ничего не стоит в сравнении с той славою, которая откроется в вас, в нас. Ибо тварь, то бишь творение, с надеждой ожидает откровение сынов Божьих». Вы представляете, творение, весь мир ожидает, когда сыновья Божьи проявятся. Когда они начнут, слово откровение, это буквально проявить или продемонстрировать. Вы понимаете? То есть все творение ожидает, когда сыновья Божьи продемонстрируют себя как сыновья Божьи. А суть сыновей Божьих, призвание сыновей Божьих – явить Бога Отца и Бога Сына. И все творение смотрит на нас с вами. Вы понимаете? Все творение. Оно смотрит и смотрит. Ну когда же, церковь, вы поймете, что вы в славе рождены? Для славы рождены. И Бог через вас хочет явить себя этому миру. Вы понимаете? И дальше написано. Потому что сама тварь освобождена будет, потому что тварь покорилась суете не добровольно, но по воле покорившего ее в надежде. Ох, как творение ожидает. Что и само творение освобождено будет от рабства. Вы представляете, мы, спасенные по благодати, уже свободны от рабства тления. В свободу славы детей Божьих. Аллилуйя. Мы уже свободны. И все творение ждет. Вы понимаете, что в славе есть свобода. Люди, которые облечены в славе, для них не присущи страх, стыд и вина. Когда Адам лишился славы, он пережил страх, стыд и вину. Когда Иисус привел нас в славу, стыд, вина и страхи – это не наше. Мы ничего не должны бояться, нет никакого осуждения, нет никакого стыда. Вы понимаете? Это очень важно, друзья. Нет никакого стыда. Дьявол думает, что он держит компромат на нас. Наши старые грехи. Вы знаете, что у него есть досье на каждого из нас. И время от времени он достает досье через разных людей, через память. И все, говорит, какой ты верующий, какой ты святой, ты вспомни. И он думает, что он имеет на нас компромат. Но, друзья, его компромат лишен силы на кресте. Аллилуйя. Он не имеет. Вы понимаете, что прощение Бога изменило наше прошлое. Прощение Бога изменило наше прошлое. У тебя нет греховного прошлого. Потому что ты новое творение во Христе. Все старое прошло, теперь все новое. Вы понимаете, друзья? Это очень важно, потому что дьявол пытается манипулировать старыми вещами. Даже ты сегодня, ходя во плоти, это очень важно, друзья, мы не должны думать о себе, как те, которые живут во плоти, земными вещами. Вы когда-нибудь думали над тем, что говорит Писание во втором послании к Коринфянам, 5 глава? Если мы и знали Христа во плоти, то теперь уже не знаем Его. Вы никогда не размышляли, что Иисус сегодня не такой, как ходил на небеса, по земле? Никогда вы не думали над этим? Писание говорит, 16 стих,
Поэтому отныне мы никого не знаем по плоти. Никогда не судите своих братьев и сестер по плоти. Бог не судит нас по нашей земной жизни. Он судит нас потому, что мы облечены в славу и смотрит на нас через кровь Иисуса Христа. Дух Святой дан нам для того, чтобы формировать и судить наши помышления. Вы понимаете? Он обличает нас, но Отец не обвиняет нас и не ставит нам в вину, когда мы живем здесь по плоти. Он смотрит на нас, как на тех, которые воскресли со Христом и посажены на небесах. Я понимаю, что сейчас для вас это теологически сложновато, друзья. Вот, но это должно освободить нас. Потому что если мы думаем о себе и соизмеряем себя с людьми, живущими в этой плоти, тогда мы будем переживать время от времени и реагировать на те компроматы, которые дьявол поднимает нас. Стыд, вина и страхи мы будем переживать. Вы понимаете? Но дело в том, что это не значит, что мы должны грешить и дает нам позволение грешить. Не-не-не. Это очень важно понимать, как Отец смотрит на нас. Отец сегодня смотрит на тебя и на меня через жертву Иисуса Христа. Аллилуйя. Через кровь Иисуса Христа. И что Он видит? Он видит новое творение. Вы понимаете? И в греческом буквально это означает, это такой вид творения, который никогда ранее не существовал. У тебя нет прошлого. Понимаете? У тебя нет прошлого. Это не значит, что сегодня нам разрешается грешить. У нас есть Дух Святой, и Он свидетельствует Духу нашему, и Он обличает нас. Аминь. И вот у нас есть привилегия, когда мы ходим под кровью Иисуса. Если исповедуем грехи наши, то Он, будучи верен и праведен, прощает нам грехи наши и очищает от всякой неправды. Поэтому мы живем сегодня в покаянии, благодаря крови Иисуса Христа. Но нам нужно исповедовать. Дух Святой обличает нас, мы каемся, и мы снова праведны. И Бог не осуждает нас. Но очень важно, чтобы мы смотрели друг на друга не как на человека, который согрешает. Я не знаю, понимаете вы меня или нет. Сейчас. 1 Филиппийцам, 1 глава, 6 стих. Сейчас я вам просто покажу, как нам нужно думать друг о друге. Как нам нужно думать друг о друге. Как я сказал? Филиппийцам 1:6. Филиппийцам 1:6. Будучи уверен в том, что начавший в вас доброе дело, Он завершит совершать его до дня Иисуса Христа. Как и должно мне помышлять о всех вас. То есть это ответственность. Бог взял через Иисуса Христа, и Дух Святой взял ответственность совершать спасение внутри каждого из нас. Вы понимаете, друзья? Будучи уверен в том, что начавший в вас доброе дело, кто? Бог. Будет совершать его даже до дня Иисуса Христа. То есть Бог взял ответственность за спасение твоей и моей души. И вот дальше он говорит, как и должно мне помышлять о всех вас. То есть это не моя ответственность, чтобы ты был спасен. Это твоя ответственность. У меня своя ответственность совершать спасение. Вы понимаете? У тебя твоя ответственность. Если я буду смотреть, как ты совершаешь спасение, это не мое дело. Потому что Библия говорит, будучи уверен в том, что Он начал это спасение. Кто начал? Ты начал это спасение. Я начал спасение в тебе. Кто начал спасение вообще в тебе? Бог.
И он взял на себя ответственность совершить его. Так ведь написано в Библии. И говорит, так не должно думать о всех вас. Отвечайте перед Богом за себя, хорошо? Окей. Но мы сейчас говорим о славе Божьей. Мы говорим о славе Божьей. Я немножко ушел просто в другие моменты. Вот, но Римлянам 8 глава 21 стих там написано, что в славе мы по-настоящему свободны. В славе мы облечены в славу. И мы по-настоящему свободны в славе. Я уже, наверное, говорил или нет, не говорил о том, что есть отличие между присутствием Божьим и славой Божьей. Я не говорил вам. Присутствие Божье – это ощущение, что рядом с тобой находится еще кто-то. Когда мы говорим это в контексте Бога, я думаю, что каждый из вас, верующий в Иисуса Христа, переживал такие моменты. Когда вы стоите на молитве, там у себя в молитвенной комнате, на коленях или как угодно, вы молитесь Богу, и вдруг вы начинаете ощущать, что в этой комнате еще кроме вас кто-то. Вы переживали это? И вы точно знаете, кто-то есть. Открывайте глаза, никого нету. Закрывайте глаза, он здесь. Вы чувствуете здесь, этот мир вокруг, то есть это атмосфера. Божье присутствие – это атмосфера, это ощущение. Вы понимаете? Божье присутствие могут переживать не все. Но Божью славу будет видеть все. Хочу, чтобы мы понимали, что такое отличие между Божьим присутствием. Даже в этом собрании люди могут не все переживать Божье присутствие, хотя Бог здесь присутствует. Вы понимаете? Все в зависимости от нашего фокуса. Я заметил на практике, во время прославления, когда я стою в церкви, и во время поклонения мой фокус на Иисусе Христе, я переживаю Божье присутствие. Как только приходит мысль, нужно сделать вот это, не забудь после служения вот это, нужно встретиться с этим человеком. Бац! Никакого Божьего присутствия. Вы замечали это? Вы понимаете, о чем я говорю? Как только наш фокус на Христе, на Боге, ты всегда будешь переживать Божье присутствие. Как только твой фокус меняется на что-то, ты можешь петь правильно, ты можешь хлопать, ты можешь все что делать, но ты не будешь переживать Божье присутствие. Вы понимаете? Поэтому в собрании, где все поклоняются, не все могут переживать Божье присутствие. Вы понимаете? В зависимости от того, где кто гуляет. Те, кто сфокусированы на том, о чем они поют, переживают единство и Божье присутствие. Вы понимаете? Вы понимаете, это очень... Я практично сейчас говорю. Но Божья слава это совсем другое. Божье присутствие это ощущение, что с тобой находится кто-то. А Божья слава это всегда демонстрация на видимом уровне. Вы понимаете? Это всегда демонстрация на видимом уровне. Божье присутствие это ощущение. Вот ты присутствуешь. Но демонстрация это когда вот мертвый воскрес. Это демонстрация. Вы понимаете, больной исцелился. Это демонстрация. Столб облачный, столб огненный. Это демонстрация. Ты можешь не чувствовать, но ты будешь видеть Божью славу. Вы понимаете? Божье присутствие это ощущение. Божья слава это демонстрация на физическом уровне. Аминь. Понимаете? Помните, когда Иисус говорил Марфе, не говорил ли я тебе, если будешь веровать, увидишь славу Божию? Не ощущаешь, не почувствуешь, ты будешь видеть славу Божию. Кто согрешил, Господи? Он или родители? Не, ребята, ни он, ни родители. Это для того, чтобы на нем явилась слава Божья. И все увидели, он прозрел. Вы понимаете, что такое слава Божья? Это слава Божья. И поэтому Бог желает, чтобы его сыновья и дочери переживали его присутствие, но являли этому миру славу. Аллилуйя.
Вот поэтому Иисус пошел на крест, вернул нас в позицию славы, облег нас в славу и говорит, а теперь, ребята, вы должны знать, что стыд, вина и страхи это не ваше, что ваше прошлое покрыто моей кровью, что теперь вы снова облечены в славу, отождествитесь с моей славой, и вы будете ходить в моей славе. Тем более, что, друзья, я Отцу помолился, и я сказал Отцу, Господи, славу, которую Ты дал мне, я, что? На небеса не беру. Я эту славу отдаю им. То есть, вот почему Иисус говорит в Евангелии, 14 глава, каждый верующий в меня, дела, которые я творю, и он сотворит. Это Божья слава. Это слава Иисуса, это демонстрация дел, которые делал Иисус. Понимаете? Это должны делать каждый мы с вами. Не суперпомазанники, а каждый сын и дочь Божья, потому что они облечены в Божью славу. Аминь. Вы понимаете? И очень важно понять это, что ты облечен в славу, ты одет в славу. Внутри слава, снаружи слава. Потому что дух славы на тебе, понимаете? И когда ты в этом живешь, и ты так думаешь, тогда эта слава начнет проявляться и просачиваться, она начнет течь через тебя. Аминь. Тень Петра исцеляла. Вы думаете, он такой был особенный? Нет, слава была на нем. И эта слава через этот разбитый сосуд сочилась и касалась больных. Но это твой и мой удел. Вы понимаете? Это детей, Иисус привел многих сыновей и дочерей в славу. Аллилуйя. Хорошо, друзья. Божье присутствие, оно везде. Но слава Божья не везде. Псалом 138. Кому-то очень сильно звонят, сделка на $1 миллион, ответьте. Псалом 138. Я прочитаю вам. Вы знаете, что в аду есть Божье присутствие? Но славы Божьей, молодец, славы Божьей там нет. Вы понимаете? Но Бог вездесущий. И Библия говорит, 138 псалом, это вообще удивительный псалом. Удивительный псалом. Он говорит о том, что Бог везде. Бог везде. Со второго можно начать? Можно. Ты знаешь, когда я сажусь, когда встаю. Ты разумеешь помышления мои издали. Иду ли я, отдыхаю ли, ты окружаешь меня. Вау! Все пути мои известны тебе. Представляете, Бог всегда с тобой. Поэтому не греши. Иду ли я, отдыхаю ли я, барбекю, в Египте, И там ты. Бог там. Я вам расскажу одну историю. Я не знаю, может не нужно выкладывать это все. А может нужно. Вы представляете, один человек, я зашел, у нас есть такая пиццерия Челентано. Я как-то захожу летом в Челентано, и просто для того, чтобы купить мороженое. Я посмотрю на столик, смотрю, 2 члена моих церкви сидят с бокалом пива. Да, безалкогольного. И они так свободно сидят, я подхожу, говорю, ребята, а что вы делаете? Жарко, единственное, что утоляет, это же пиво пастное. И я сижу, говорю, вы когда-нибудь видели меня, что я пью пиво? Нет, а что нельзя? Я говорю, я себе не позволяю делать такие вещи. Я считаю, что это не нужно вам делать. Говорю, смотрите. Я развернулся и ушел. Но Дух Святой обличил их так, они просто пошли потом и вылили это пиво в унитаз. Один из них через неделю улетел в Египет отдыхать. В Египте жарко, я не был в Египте. Жарко, да? И он говорит, я иду просто и думаю, я в Египте. А знаете, с той жизни еще просто. Я в Египте. И говорит,
Я просто беру, говорю, никого нету. Пастора нету точно. Я заказываю себе бокал пива, сажусь просто в тенечек. И вдруг я смотрю, пастор идет. Я в шоке просто был. Говорит, это его свидетельство. Говорит, меня аж просто переклинило вообще. Я не мог. Знаете, меня не было там. Серьезно, меня не было там. Он говорит, я реально испугался. Ну, ему показалось, там другой человек шел, но ему показалось, что это я. И он просто с того момента говорит, я пошептала. То есть, понимаете, друзья? То есть, Бог везде, вот о чем я говорю. Бог везде. Еще нет слова на языке моем. Ты, Господи, уже знаешь его совершенно. Сзади и спереди ты обнимаешь меня, полагаешь на мне руку. Какие классные слова, друзья. Дивно для меня ведение Твое, высоко, но не могу постигнуть его. Дальше смотрите. Куда пойду от Духа Твоего? И от лица Твоего куда убегу? Зайду ли на небо? Ты там. Сойду ли в преисподнюю? И там Ты. То есть Божье присутствие есть в преисподней, но Его славы там нет. Демонстрации Божьей святости там нет, вы понимаете? Поэтому очень важно, чтобы мы понимали это, что присутствие, оно может быть везде Божье. Оно имеет разные уровни и в степени переживания, точно так же, как и слава. Но мы говорим сегодня о славе. Позвольте мне очень быстро закончить о том, просто уровни славы. Какие есть уровни славы, чтобы мы просто понимали. Хорошо? Просто для понимания. Окей? Да. Первый уровень славы. Может, кто-то назовет мне? Первый уровень славы. Вы хоть намекните, в какую сторону нам говорите. Да не бойтесь ошибаться. Страх же не вообще не это. Просто ляпайте, что есть просто. Римлянам 1 глава, 18-20 стих, там написано о видимом творении. Первый, самый простой уровень славы, который Бог будет судить весь мир, это творение. И Библия говорит, видя славу, они будут безответны. Потому что Бог в звездах, в луне, в природе, Он просто показал свою славу. Римлянам 1 глава, 18-20 стих, это там написано. Аминь? Поняли? Первый уровень славы, доступный всем. Смотрите, да. Вы понимаете? Все. Вот он. Вот он. Иногда мы даже просто, Иисус был умнее. Он говорит ученикам, ребята, расслабьтесь. Посмотрите на воронов. Посмотрите на птиц. Посмотрите на траву. Она прекрасна. Иногда нам нужно просто сесть от своих забот и посмотреть на звездное небо, друзья, и пережить Божью славу. Вы понимаете, это нам в гору глянуть некуда. Вы знаете одно дело? Одну вещь я скажу вам. Вы никогда не переделаете всех дел. Да. Никогда не переделаете. У вас всегда будут дела. Вы слышите? Поэтому Бог говорит, остановись и познай, что я Бог. Иногда нам нужно просто через творение, можно просто наслаждаться, переживать Божью славу и Божье присутствие, рассматривая творение. Вы понимаете? Вы можете исполняться Духом Святым. Вау, это чудесно. Но это то для всех. Для верующих и для неверующих Божья слава. Второй уровень славы – это демонстрация. Поймите, слава – это всегда демонстрация. Понимаете, да? Это не ощущение, это видимое на физическом уровне. Поэтому второй уровень славы – это демонстрация через сыновей и дочерей Божьих. Это то, о чем я говорил. Мы призваны ходить в славе, которой ходил Сын Божий Иисус Христос. Евангелие Иоанна, 17 глава, 20-23 стих. «И славу, которую Ты дал мне, я дал им». И слава – это дела. То, что делал Иисус, Он повелел делать всем верующим. Аминь. Аминь. Поэтому то есть мы должны понимать. Это второй уровень славы. Это демонстрация через сыновей и дочерей Божьих. Третий уровень славы. Этот уровень можно описать благодаря еврейским словам, описывающим этот уровень.
уровень. Это шекина и кавод. Буквально переводится шекина – ощутимое обитание Бога. Люди переживают на себе эту славу. Их трясет, как будто их подключили под 220. Они переживают славу, они переживают силу. Кавод – это тяжесть. Так что ты можешь ощутить. Понимаете, что просто физически на тебя просто Бог положил руку, и ты плавишься, как свеча. Это то, что просто, вторая книга Паралипоменон, 5 глава, 12-14 стих. Написано, что когда священники сделали приношение в храме, то слава сошла так, что люди не могли, священники не могли стоять. Не могли стоять. Кавод буквально опустился. Кавод. И так было несколько раз, просто дается описание. Столб облачный, столб огненный, это тоже демонстрация славы Божьей. Вы понимаете? Это демонстрация славы Божьей. Это вот шекина и кавод. Это третий уровень славы. Третий уровень славы. Я говорю иногда, знаете, так, проповедуешь в церкви, люди все так реагируют, так, да, аминь, аллилуйя, там что-то там гипотетически там складывают теологические какие-то вещи, там проверяют то, другое, третье. Я говорю, слушайте, вот сейчас бы, если бы я проповедовал, и тут столб облачный появился, говорю, какая ваша реакция? Никто бы не скучал. Ну так ведь или нет? Никто бы, все бы челюсть бы отвисла, у кого-то выпала. Не знаю, то есть, проявление славы было бы. Вы понимаете? Все просто, никто бы не слушал и не смотрел меня. Вот представляете, столб облачный бы здесь появился, а здесь столб огненный. Вы понимаете, друзья? Это серьезная вещь. Это серьезная вещь. Это слава. Четвертый вид славы. Четвертый вид славы. Это слава небес. Или слава тронного зала. Она совсем другая, друзья. Слава небес, это слава тронного зала. Это там, где сейчас Иисус. Иисус сейчас не такой, как ходил по земле. Вы понимаете? Это не значит, что его сущность, его характер изменился. Это значит, что он другой. Потому что когда он умер и воскрес, во-первых, вся власть на небе и на земле стала его. Во-вторых, он был коронован и получил титул царь царей, Господь господствующий. Аллилуйя. Да, аминь. Вы понимаете? Он другой. Когда он был на земле, этого не было еще на нем. Вы понимаете? Поэтому он вошел в тронный зал Отца. Когда он принес свою жертву, он вошел в тронный зал и сел по правую руку Отца. Вы понимаете? По правую руку Отца. Поэтому он другой сейчас. Вы можете просто, я не буду сейчас, слава тронного зала, она написана в Откровении очень много там. Откровение 4 глава с 1 стиха, Откровение 21 глава с 1 по 3 стих, 9 14, в общем, там все о славе тронного зала. Ее невозможно описать. Люди, которые попадают туда, у них всего такая аллегорическая, прообразами. Видел я человека, сидящего как бы. Там такое вот радуга как бы, цветы такие-то, такие-то. То есть невозможно описать, вы понимаете, не хватает просто словарного запаса, фантазии, как это все образами, все образами. Это слава тронного зала. Это там, где мы проведем вечность. Аллилуйя. Вы понимаете? Вау, это просто супер, друзья. Какая там будет вечеринка и как там будет классно. Там скучающих проповедников не будет, скучающих славраний не будет. Там веселье будет, труд будет, работа будет, хвала, поклонение. Да вообще, друзья, будет там все по-другому. Я даже не знаю, как там будет. Как бы просто. И все. Но это слава тронного зала, и она ждет нас. Она ждет нас, друзья. Но прежде чем мы туда попадем, не забудьте, Бог спас тебя, чтобы ты прославил Его здесь на земле. Чтобы ты явил дело, к которому Он призвал. Поэтому я верю, я убежден, у каждого сына и дочери Божьего есть дело.
Есть призвание, есть снаряжение, есть дары, есть таланты. Поэтому нам нужно это показать этому миру. Но это начинает происходить, когда мы демонстрируем. Мы призваны демонстрировать славу Божию. Все творение ожидает откровения, явления сыновей Божьих. И весь народ сказал: Аминь. И дал славу Богу. Аллилуйя. Вы облечены в славу. Ходите в ней. Потому что когда вы будете жить этим, вы не будете грешить, вы не будете думать о земных вещах, вы будете думать о небесных вещах. Это слава. Вы знаете, взирая на славу Господню, вы будете меняться, преображаясь в Его образ от славы в славу. Вот наше настоящее и будущее. Аминь. Аллилуйя. И хай Бог вас рясно благословит. Спасибо большое, пастор Николай.